Она как пингвин тоже. Поза пингвин. Пингвин. Увидела подругу. Алису зовут, да? Нет, ее? Да. Ворону? Карлуша. Карлуша. Я Алиса. Это он. А как тебя зовут? Максим. Максим и Алиска. Ясно. Смотрите, как она села. Ну ничего себе. Она ж на вас Ты смотрит, смешна. она вас Нет. фотографирует. Она смотрит на ту ворону, на вторую, которая к ней в гости прилетела. Интересная птичка, да? А поймай мою. Картинка. Аж рот открыла. Зачем?